Ai un televizor, nu? Da.
ușor curăță orice suprafață, iar Помяни, Господи Боже, нашу вере и надежду живота вечного, представившего раба Твоего брата нашего Федора. И яко благ и человеколюбец, отпускай грехи и потребляй неправду. Ослави, остави и прости все вольные его согрешения и невольные. Избави его вечную неприятность. Max, vai mâncar? Da. Ia trec, rugă. Солида, вы вчера домой Солида, вы вчера домой Солида, вы вчера домой поехали. Да. С чужим. Солида, вы вчера домой поехали. Да. С чужим ребенком. А как? Солида, вы вчера домой поехали. Да. С чужим ребенком. А как вы это обнаружили? А как вы это обнаружили? Солида, вы вчера домой поехали. Да. С чужим ребенком. А как вы это обнаружили? Вчера домой поехали. Да. С чужим ребенком. А как вы это обнаружили? Он черный. Черный. А че это милиция-то здесь? Милиция давно, Валерий. У нас тут вечно что-нибудь случается. Ну что, зайдем на минутку? Посидим на кухне, кофейку выпьем. Черный. Слушай, неудобно. 2 часа ночи уже. Ты уж там сам одевайся, ладно? Да что-то неудобно. Галка моя всегда гостям рада. Пошли. Солида, вы вчера домой поехали. Да. С чужим ребенком. А Добрый как вечер. вы это обнаружили? Он черный. Здрасте. Здрасте. Может, я все-таки домой пойду? Поздно, все спят уже. Да кто там спит? В окне свет горит. Она читает у меня по ночам. А тебе все равно в Москве подождать. Так я могу и в машине подождать. Здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте. Я Лилия. Ты знаешь, какой у меня кофе? Солида, вы вчера домой поехали. Да. С чужим ребенком. Вы к кому? А как вы это обнаружили? Он черный. Квартира. 64-я. А что случилось? Идите. Поднимаются на лифт.